Итак, сегодня 9 февраля. Мы заведем наш лодочный мотор отцу 5 сил для профилактики весна не за горами. И чтобы наш друг не застаивался, мы его время от времени заводим. ЧК стоит на месте. Подсос на первое положение так как мотор холодный. Если заводили бы на улице, а не в теплых условиях, то подсос поставили бы на второе положение. Ручку газа немножко повернем. Для подачи воздуха открутим вот эту штучку. Будем нагнетать воздух. Ой, бензин. А то не полная. Все, груша полная. Будем пробовать. Примерно так вот заводятся японские моторчики. Даже если он 2007 года, ни о чем не говорит. Членер работает нормально. После того, как немножко поработал моторчик, подсос убираем. Лезина вот тут у нас трясется. Ну вот примерно так вот заводятся хорошие японские моторчики. На холостых оборотах. Мотор только завели, а он уже ровно работает. Также можно попробовать включить скорости. Вот, например, вперед. Поехали. И назад. Все работает. Моторчик еще подрабанит немножко, но я попозже заеду еще. Вытаскиваем чеку, глушим мотор. Вот, в принципе, все.